السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня я тоже расскажу о некоторых событиях, о которых поведал Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, освещающих разные стороны жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В них также проявляются некоторые аспекты жизни Хазрата Обетованного Реформатора. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Я уверовал в уважаемого Хазрата, то есть в Обетованного Мессию, мир ему, не по причине того, что он мой отец. Более того, когда мне было около 11 лет, я принял твердое решение, что если он окажется ложным, упаси Аллах, в результате моего исследования, то я покину свой дом. Но я убедился в его истинности, и моя вера увеличилась. А после того, как он скончался, моя убежденность и вера еще больше возросли». Далее он говорит: «Когда я принес ему обет верности на его руке, мне было 10 лет. И в моем сердце создалось такое чувство, в которое невозможно описать словами. Хазрат Обетованный Реформатор в одном месте рассказывает о том, каким образом Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, обращал внимание детей к мольбам с самого детства и поощрял их к этому. Всевышний Аллах сообщил посланнику Бога, Обетованному Мессии, мир ему: «Я приму все твои мольбы, кроме молитв о твоих близких». Во время судебного разбирательства с Хенри Мартин Кларком мне было всего 9 лет, и Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, попросил меня молиться. Также он попросил молиться слуг и служанок своего дома. Хазур поясняет: если тот, кому Всевышний Аллах дал обещание, что он будет принимать все его мольбы, считает важным просить других молиться за него, то насколько важно всем другим людям обратить к этому свое внимание.
Возможно, некоторые люди не знают об откровении, полученном обетованным Мессией мир ему. Я приму все твои мольбы, кроме молитв за твоих близких. Он молился в связи с одним судебным разбирательством, начатым его родственниками с целью получения части его имущества и имущества его семьи. И покойный господин Мирза Гулам Кадир принял участие в этом судебном процессе на его стороне. Кроме этого, один из его родственников был высокопоставленным чиновником. Говоря коротко, господин Мирза Гулам Кадир был убежден в том, что мы выиграем это судебное дело, потому что мы владели этим имуществом уже в нескольких поколениях. Но когда Хазрат обетованный Мессия мир ему молился, он получил откровение, перевод которого следующий: «Я приму все твои мольбы, кроме молитв о твоих близких». После этого он сказал своей семье: «Не тратьте зря свои деньги на адвокатов и судебные издержки, потому что вы проиграете это дело». Однако его брат был полностью убежден в том, что мы выиграем это дело. В суде низшей инстанции решение было принято в пользу брата Хазрата обетованного Мессии мир ему, но в суде высшей инстанции они проиграли. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Им невозможно было выиграть это дело, поскольку Всевышний Аллах очень ясно сообщил об этом». Здесь я хочу сказать о том, что Хазрат обетованный реформатор говорил о важности молитв и объяснил это врачам. И здесь, в Англии, когда заболевание серьезное, тоже собирается консилиум врачей. Также происходит и в Пакистане, и в других странах. Но иногда некоторые врачи считают, что когда они лечат больного, они не нуждаются ни в чем совете. Хазрат Сара Бегам, супруга Хазрата второго халифа обетованного Мессии, во время рождения ребенка умерла. И в связи с этим Хазрат обетованный реформатор сказал: «Врачам следует советоваться, если бы они посоветовались, то можно было бы спасти жизнь одной души». Поэтому он сказал, что если даже Хазрат обетованный Мессия мир ему, которому Всевышний Аллах пообещал принять все его мольбы, просил других людей молиться за него, то насколько нуждаются в советах и мольбах другие люди в своих делах. Хазрат обетованный реформатор рассказывает еще об одном событии. Однажды, во время одной своей поездки, Хазрат обетованный Мессия мир ему остановился в доме доктора Мухаммада Хусейна Шаха. Хазур поясняет, это была та поездка, во время которой Хазрат обетованный Мессия мир ему скончался. Обетованный реформатор рассказывает: однажды господин доктор Мирза Якуб Бек сообщил о прибытии индуса, судьи, находящегося на пенсии, который приехал, чтобы встретиться с обетованным Мессией мир ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Я болен, и Махмуд тоже болен, но меня больше беспокоит болезнь Махмуда. Уделите его лечению все свое внимание». Хазур поясняет, Хазрат обетованный Мессия мир ему совсем забыл о своей болезни, потому что он был уверен, что этот его сын станет обетованным реформатором. Поэтому он проявлял такое беспокойство о нем. Далее обетованный реформатор говорит: при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему было возбуждено одно известное судебное дело под названием «Дело о стене».
Причиной его возникновения явилось то, что противники его семьи возвели стену на дороге в мечеть и таким образом перекрыли дорогу. Рассказывая об этом деле, Хазрат Обетованный Реформатор говорит: «В то время я был ребенком, но очень хорошо помню, что наши близкие родственники забивали колышки на дороге в мечеть, чтобы люди, приходящие на молитву, спотыкались о них в темноте. А если кто-то вытаскивал колышки, то они начинали ругаться. Я также очень хорошо помню, что перед мечетью Мубарак противники возвели стену. Некоторые мусульмане Ахмади пришли в ярость от этого, и они хотели разрушить эту стену. Но Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал им: «Нашей обязанностью является проявлять терпение и соблюдать закон». Я также помню, что в детстве, когда я был еще ребенком, по милости Всевышнего Аллаха, я видел пророческие сны. Мне приснилось, что стена разрушается, и люди отбрасывают кирпичи. И до того, как стена была разрушена, шел дождь. И я видел, что из мечети выходит Хазрат Первый Халиф. Далее Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: «После того, как было принято решение суда и стена была разрушена, в точности произошло то, что я видел в своем сне. В этот день тоже шел дождь, и когда первый халиф возвращался домой после урока Корана, он видел, что стена разрушается. И я тоже там стоял, и поскольку я ему уже рассказал о своем сне, то Хазрат Первый Халиф, увидев меня, сказал: «Смотри, Мия, твой сон исполнился». Затем, упоминая об одном событии, Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: «Было время, когда противники закрыли дверь мечети, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему часто проводил людей в мечеть через свой дом. Он просил женщин своей семьи соблюдать парду и проводил людей. А тем, кто не приходил через его дом, приходилось делать большой крюк, чтобы попасть в мечеть. Дорога была перекрыта более 6 месяцев, и потом было возбуждено судебное дело, и в конце концов Всевышний Аллах сделал так, что стена была разрушена. А теперь те люди, которые ездят в Кадиян, пусть посмотрят на то, что по милости Всевышнего Аллаха сейчас там построены широкие дороги». Далее, рассказывая о проявлении любви к детям Хазратам Обетованным Мессии мир ему, Хазрат Обетованный Реформатор говорит: «Я помню одну вещь из своего детства. Наша мама, ругая меня, говорила: у него очень маленькая голова». Хазур поясняет, она говорила это голове Хазрата Обетованного Реформатора. Далее он рассказывает: «Я помню, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил: в этом нет ничего страшного. У одного очень известного юриста по имени Ратикан тоже была очень маленькая голова, но он был известен по всей стране своими способностями». Далее он говорит: «Большая голова не означает, что этот человек умный. Тот человек, который лишает своих детей знаний и глубоких знаний, какой бы большой ни была его голова, является глупым. А может ли тот человек, который не имеет разума, чтобы понять, кто такой Бог и кто такой посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и что такое Коран, обрести глубокое знание? Поэтому основная вещь, которую мы должны обрести, заключается в том, чтобы мы поняли повеление Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и, размышляя над ними, постарались понять Священный Коран. Вот это и есть та истина, благодаря которой освящаются умы». Хазрат Обетованный Реформатор в одном месте рассказывает о преданности Хазрата Обетованного Мессии мир ему правительству. «Когда я был еще ребенком, и мой разум еще не достиг зрелости, я слышал приказ Хазрата Обетованного Мессии мир ему проявлять преданность правительству. И он настолько строго следовал этому приказу, что иногда даже спорил со своими близкими друзьями по этому поводу. И мне приходилось спорить по этому поводу даже с некоторыми лидерами общины». Хазур поясняет, некоторые люди имеют страсть спорить о том, что мы не должны повиноваться такому-то приказу правительства.
Но мы должны выполнять все приказы правительства, кроме тех, которые могут стать препятствием в делах, относящихся к шариату, закону Божьему. Еще больше разъясняя это, Хазрат Обетованный Реформатор говорит, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, британское правительство тоже является милостью от Всевышнего Аллаха, но это не означает, что англичане очень добрые люди и близки к учению ислама. Среди них тоже есть угнетающие, незаконно захватывающие, порочные, развратные и духовно очень нечистые. То же самое и в других народах, и в них есть и хорошие люди, и плохие. А милость заключается в том, что это правительство очень мало вмешивается в религиозную жизнь людей. И в этом для нас есть очень хороший шанс распространять исламское учение там, где правительство не вмешивается в дела религии. Поэтому милостью Всевышнего Аллаха является то, что Он назначил над нами такой народ. Хазур поясняет, эти слова относятся к тому времени, когда англичане управляли Индией, и они очень редко вмешивались в религиозную жизнь людей. Несколько дней назад здесь, в Лондоне, состоялась наша конференция мира, и один журналист мне сказал, что здесь, в Великобритании, тоже сложились такие же обстоятельства. И я ему сказал, здесь правительство не вмешивается в религиозные дела, поэтому мы не можем сказать, что здесь такая же ситуация, как в Пакистане или в некоторых других странах, в которых установлено ограничение для Ахмадията. Короче говоря, Обетованный Реформатор сказал, возможно, что если националисты были у власти, то они были бы лучше англичан в других делах, может быть, они имели бы больше страха перед Всевышним Аллахом и проявляли больше справедливости. Но они не дали бы нам столько религиозной свободы, сколько дали англичане. Может быть, в мирских делах они были бы хорошими, но в религиозном плане они бы нанесли ущерб общине. Хазур поясняет, их отношение к человеку могло быть хорошим, но по отношению к общине они не были бы такими хорошими. И это означало бы, что пока не установилось исламское правительство, для нас было бы очень трудно распространять исламское учение, и мы могли бы в очень ограниченном объеме распространять повеление ислама. Обетованный Реформатор далее сказал, и в этом смысле Хазрат Обетованный Мессия мир ему назвал правление англичан милостью. Люди выдвигают обвинение, что Ахмадийская община — это росток, посаженный англичанами. Но Хазрат Обетованный Реформатор говорил, Хазрат Обетованный Мессия мир ему назвал англичан милостью потому, что они предоставили религиозную свободу, и по этой причине он похвалил этот народ. Но это не означает, что англичане проявляют большую справедливость. И возможно, что какое-то другое правительство в том, что касается справедливости, было бы лучше их. Этот народ достоин похвалы в том, что англичане не дали своему правительству возможности вмешиваться в дела религии. Относительно джихада пером, Хазрат Обетованный Реформатор сказал, «Сердце пророков является очень благодарным, и даже самую малую вещь они считают большой милостью». Книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему издавались в большом количестве и днем, и ночью. И когда кто бы ни приходил к нему с сверсткой его книги, Обетованный Мессия мир ему сам выходил из дома, чтобы забрать ее, несмотря на то, что он не спал несколько ночей. И вместе с этим он говорил, «Джазакум Аллах ахсан аль-джаза». Сколько трудностей приходится претерпеть людям ради меня, да вознаградит их Всевышний Аллах наилучшим вознаграждением. फरमाते हैं कि मैंने कई बार आपको काम करते देखकर सोया और जब कहीं आंख खुली तो काम करते हुए देखा हत्ता कि सुबह हो गई. Далее Обетованный Реформатор говорит, «Я много раз засыпал, видя его, Обетованного Мессию, мир ему, за работой. А когда я просыпался, я видел, что он продолжает работать, хотя уже наступило утро. И хотя другие люди работали ради снискания довольства Бога, но он, Обетованный Мессия мир ему, ощущал испытываемые ими трудности. Почему? Потому что сердца пророков очень тонко ощущают даже самую малую милость». Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, до такой степени сподвижники Хазрата Обетованного Мессии мир ему заботились о его статусе и уважении к нему, приводя один случай. И рассказывая этот случай, он обратил внимание на то,
что наши молодые люди всегда должны помнить об исламской нравственности и этике, и они должны обратить к ним свое внимание. В одной из своих проповедей он сказал об этом. Молодые люди совсем не обращают внимания на учение об исламской нравственности. Они прогуливаются, положив руки на плечи друг друга. И они даже передо мной не боятся так поступать, потому что они не понимают, что это плохо. Их родители и учителя совсем не уделяли внимания их воспитанию, хотя такого рода вещи оказывают очень сильное влияние на жизнь человека. Я помню, какое влияние на меня оказало то воспитание, которое я получил в детстве. И когда бы я не вспоминал о воспитавших меня людях, из моего сердца невольно исходит мольба за них. Однажды я стоял, положив руку на плечо одного мальчика, и учитель Кадр Бахш, отец уважаемого Малви Абдур-Рахима Барта, запретил мне это и сказал, что это очень плохо. В это время мне было 12-13 лет, но когда бы я не вспоминал об этом, из моего сердца исходит мольба за него. Также я помню один случай, связанный с уважаемым субедаром Мухаммадом Аюбом, живущим в Мурадабаде. Наша мама по происхождению из Дели, а в Дели и Лахнау обращаются на «ты» даже к пожилым людям, поэтому я в возрасте 10-11 лет обращался к обетованному Мессии мир ему на «ты», и мама не учила нас обращаться на «вы». Да простит Всевышний Аллах господина Субедара и увеличит его степени. Однажды в Гурдаспуре состоялось одно судебное разбирательство, и разговаривая с Хазратом обетованным Мессией мир ему, я обратился к нему на «ты». А господин Субедар взял меня за руку и, отведя в сторону, сказал: «Вы являетесь сыном Хазрата обетованного Мессии мир ему, и в наших глазах вы заслуживаете уважения. Но хорошо запомните, что слово «ты» употребляется для ровесников, а не для тех, кто старше. А использование слова «ты» по отношению к обетованному Мессии мир ему я вообще не могу терпеть. Это был первый урок, которому он меня научил». Мы, говорит Хазур, тоже должны обратить особое внимание на исламский этикет. По милости Всевышнего Аллаха, программы на МТА бывают очень хорошими. Но недавно мне прислали одну программу МТА, записанную в Рабве, в которой приняли участие миссионеры и люди, посвятившие своей жизни служению религии. И мне очень не понравилось то, что некоторые из них сидели широко расставив ноги, они двигались из стороны в сторону, и в них не было никакого достоинства, никакой серьезности, и на голове не было головного убора. Снимать такого рода в студии Рабвы недопустимо. Поэтому руководитель МТА Пакистана должен позаботиться об этом. Хотя эта программа была хорошая, но участники вели себя нехорошо. Эта программа в будущем не будет выпущена в эфир, и я запретил показывать ее по МТА. Особенно миссионеры нуждаются в том, чтобы обратить свое внимание к исламскому этикету. Они пользуются уважением людей, и они должны сохранять это уважение. Если обыкновенный молодой человек совершает такой поступок, то его можно потерпеть. Но если его совершает какой-то миссионер, то это терпеть невозможно. Некоторые люди написали мне об этой программе и обратили к ней мое внимание. Каждый человек чувствует, что программа была записана в Рабве, но в ней не была проявлена забота о соблюдении достоинства. कि हमने इस वकार को कायम करना है। एक आम आदमी, एक आम लड़का, दुनियादार अगर ऐसी हरकत करता है तो वो काबिल बर्दाश्त है, लेकिन अगर एक मुरब्बी करे तो नाकाबिल बर्दाश्त है। और मुझे बाद लोगों ने लिखा भी है, तो जो भी दिलाई है, हर कोई महसूस कर रहा है इस चीज़ को कि रब्बा से एक प्रोग्राम बनता है और उस किस्म का कोई वकार का ख्याल नहीं रखा जाता। Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «В детстве мы играли в разные игры. Я обычно играл в футбол. Когда в Кадиан стали приезжать люди, любящие крикет, они создали команду по крикету.
Однажды ко мне пришли люди и сказали: идите к Хазрату Сахибу, то есть к обетованному Мессии мир ему, и попроси его пойти поиграть с нами в крикет. Я пришел к нему в то время, когда он писал одну из своих книг. Я рассказал ему о цели своего прибытия. Он отложил свою ручку и сказал: «Твой мяч может перемещаться в пределах этого поля, а мяч того крикета, в который я играю, долетит до самых отдаленных уголков мира. А сейчас посмотрите, достиг или нет его мяч пределов всего мира. Сейчас его знают в Америке, в Голландии, в Англии, в Швейцарии, в Центральной и Восточной Африке, в Индонезии и в других странах. Правительство Филиппин не разрешило нам отправить туда миссионера, но несколько дней назад оттуда уже начали приходить обеты верности. 3-4 дня назад я получил письмо одного человека с Филиппин, который написал: «Считайте это мое письмо моим обетом верности и пришлите мне больше литературы». Хазур поясняет, эти слова относятся ко времени второго халифа. О каком бы месте я не узнал, что там служит исламу, я отправляю туда письмо. Я отправил письмо организации Анджуман Ишаат Ислам в Лахор, и я отправил письмо по адресу Лондонской мечети, и я также написал письмо на адрес общины в Вашингтоне в США. А теперь посмотрите, никакой наш миссионер не поехал на Филиппины, но люди сами по себе тянутся к Ахмадияту. И это тот мяч, который бросил Хазрат обетованный Мессия мир ему, находясь в Кадияне, и который достигает всех уголков мира. И сейчас количество этих людей увеличилось настолько, что у нас вызывает удивление то, каким образом Всевышний Аллах знакомит мир с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Я, говорит Хазур, уже рассказал некоторые случаи, произошедшие с людьми, жившими в разное время, о том, как Всевышний Аллах знакомит их с Ахмадиятом и наставляет их. Некоторые люди, увидев его фотографию обетованного Мессии мир ему, которая была снята уже давно, или увидев фотографии его халифов, признают, это те люди, которые в наших снах давали нам правильное представление об исламе. Затем, рассказывая об одном событии, он, Хазрат обетованный реформатор, говорит: человек не может обрести уважение без религиозного или мирского служения. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: в настоящее время всю честь Всевышний Аллах связал с нами. Хазур поясняет, то есть в наше время, являющееся временем обетованного Мессии мир ему, вся честь связана с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Далее обетованный реформатор говорит: и теперь люди, обретающие честь, будут нашими последователями или нашими противниками. Хазур поясняет, то есть если наши противники обретают честь, то они обретают ее только благодаря Хазрату обетованному Мессии мир ему. Посмотрите на господина Санаулла. Он не был большим молви. Таких, как он, молви в Пенджабе и по всей Индии найдутся тысячи. И если он обрел известность, то только благодаря противодействию нам. И соглашаются эти люди с этим или нет, но сегодня честь обретается или противодействием нам, или поддержкой нас. То есть это означает, что мы находимся в центре и поддержки, и противодействия. Если противники обретают у кого-то уважение, то только благодаря нам. В другом месте он также сказал, пока человек не достигает истинного совершенства, он не получает истинного блага. Совершенство приносит пользу после вхождения в религию. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: от нас получают пользу те, кто имеет с нами прочную связь. Хазур поясняет, муллы, такие как мулла Санаулла и другие, обретают известность в мире из-за противодействия Хазрату обетованному Мессии мир ему. А простых мулл люди не знают. И теперь простые муллы в своих районах сделали противодействие Хазрату обетованному Мессии мир ему средством своего пропитания. И они получают сегодня средства для пропитания только из-за этого. Обетованный реформатор продолжает: простая связь не приносит никакой пользы. Поистине, милость обретается совершенством. Без этого человек лишен милости. Как говорится, мы уже спустили свою лодку на воду, пусть будет то, что будет. Если человек, сказав это, направляется ко Всевышнему Богу, то Бог относится к нему подобно тому, как он относился к первым людям, достигшим совершенства.
Бог не является врагом ни одного человека. Но существует потребность в том, чтобы человек полностью вручил себя Всевышнему Богу и припал к Его порогу. И находясь в таком состоянии, он обретет все. И он сам по себе обретет то развитие, которое ему будет нужно. Хазур поясняет. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен заботиться о том, что если он уверовал, то ему необходимо полностью подчинить себя власти Бога. Далее он написал: «Посмотрите на части тела человека, сидящего перед огнем. Все они будут теплыми, его лицо, руки, ноги, все, до чего бы вы ни дотронулись, будет теплыми. В таком случае невозможно, чтобы в человеке, оставившем все, пришедшем к Богу и находящемся рядом с Ним, не проявилась его сущность. Железо, попавшее в огонь, начинает проявлять качество огня, хотя оно не бывает огнем. Таким же образом, Всевышний Аллах имеет особое отношение с людьми, приближенными к Нему. И Всевышний Аллах одевает на них покрывало, изрекая «кун фая кун» — «будь, и оно бывает». И доходит до того, что неумные люди начинают считать их богами, однако они представляют собой только отражение качеств Всевышнего Бога. Поэтому, если кто-то хочет обрести пользу от религии, то единственным способом этого является полностью отдать себя во власть Всевышнего Бога, и если так поступит весь народ, то ему будут оказаны особые милости, и он достигнет успеха во всех областях. Нашей общине тоже необходимо двигаться в этом направлении, но многие люди считают достаточным только говорить, в то время как вы должны так полюбить Всевышнего Аллаха, чтобы эта любовь стала присущей вам чертой, а не была вашим ложным притязанием, потому что любовь ко Всевышнему Аллаху и ложь несовместимы. Ложь является тьмой, а любовь ко Всевышнему Аллаху — светом. А свет и тьма несовместимы, не могут существовать в одном месте. Хазур поясняет: «Поэтому мы должны проанализировать себя. И я часто обращаю ваше внимание к тому, что, принеся обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, мы должны отличаться от других людей. Мы должны отличаться от других людей убежденностью и твердой верой в существование Всевышнего Бога. И мы должны отличаться от других большой искренностью поклонений. Мы должны больше других людей стараться обрести высокий уровень нравственности, и мы должны стать примером в соблюдении закона. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен стать отличающимся от других людей в каждом деле. Тогда, согласно словам Хазрата обетованного Мессии мир ему, мы сможем обрести истинную пользу от обета верности. Обетованный реформатор рассказывает об одном событии, о милости и хорошем отношении к людям. Однажды один чиновник пришел на встречу Хазрату обетованному Мессии мир ему для обсуждения какого-то дела, и он сказал: «Эти люди, то есть жители Кадьяна, мусульмане не Ахмади, индусы и другие, иногда необоснованно жалуются на Хазрата обетованного Мессии мир ему государственным чиновникам. Поскольку вы живете в Нимес в одном городе, то относитесь к ним мягко». В ответ Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал ему: «Вот сидит Будхешаф, спросите у него, упустил ли он хоть одну возможность стать подстрекателем против меня, и не приложил ли он всех своих сил, чтобы причинить мне вред. И спросите его, упустил ли я хоть одну возможность проявить к нему хорошее отношение и не отнесся к нему хорошо». Услышав это, этот человек, Будхешаф, склонил свою голову и ничего не сказал. Хазур поясняет: это был один из великолепных примеров его нравственности. Поэтому нашей общине следует стать примером в нравственности. В наших делах должна быть такая чистота, что если в доме есть хотя одна копейка, доверенная нам на хранение, то мы не должны трогать ее. И ваша речь должна быть настолько мягкой и наполнена любовью, чтобы она оказала влияние на сердца других людей, разъясняя то, что когда человек привыкает к чему-то, то для него это становится нетрудным. ये एक अजीमुशान नमूना था आपके अखलाक का, बस हमारी जमात को भी चाहिए कि वो अखलाक में एक नमूना हो, मामलात की आप में ऐसी सफाई हो कि अगर एक पैसा भी घर में ना हो
तो इमानत में हाथ न डालें और बात इतनी मीठी और ऐसी मोहब्बत से करें कि जो दूसरों के दिल पर असर करे. Обетованный реформатор сказал: «Я сам лично слышал, что обетованный Мессия мир ему сказал, что от Всевышнего Аллаха приходит два вида испытаний. В одном из них слуге Аллаха дается выбор, и он может выбрать что-то для своего удобства. В качестве примера этого Хазрата обетованный реформатор мир ему сказал: посмотрите, омовение тоже является одним из видов испытаний. Зимой, когда бывает очень холодно и дует холодный ветер, человек ощущает затруднение даже от слабого ветра. Хазур поясняет: сейчас мы даже не можем себе представить такого рода затруднения. У нас бывает это отопление даже в ванной комнате, и из крана течет горячая вода. Но там, где нет отопления, и для совершения омовения приходится выходить из дома, а вода очень холодная, можно получить представление о таком совершении омовения зимой». Далее он сказал: человеку повелено Всевышним Аллахом, что перед намазом надо совершить омовение. И иногда, когда наступает время молитвы, не бывает горячей воды, а иногда у человека есть доступ к горячей воде, но это не бывает временем молитвы. Но иногда не бывает горячей воды, а вода бывает очень холодной. И ему приходится сделать омовение этой водой и совершать намаз. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывал, что это одно из испытаний, которое Всевышний Аллах установил для верующих людей. Но это такое испытание, в котором человеку предоставлен выбор. То есть, если вода холодная, то он может ее нагреть. То есть, это одно из испытаний, в котором человек может сделать выбор. И можно привести много таких примеров. Далее он сказал: Всевышний Аллах назначил человеку разные виды обязанностей, ему разрешено, если он не может совершить омовение холодной водой, не лениться и нагреть воду на огне, а если у вас нет дома огня, то попросите огонь у соседа. И совершая омовение теплой водой, оденьтесь потеплее, чтобы вам не было холодно. Или иногда люди в мечети устанавливают водонагревательный котел, в котором бывает горячая вода. Поэтому бедные люди, которые не могут нагреть воду у себя дома, могут совершить омовение в мечети. Хазур поясняет: слушающие меня жители в слаборазвитых странах могут правильно представить это, но те из вас, которые родились здесь, не могут правильно представить эту картину, потому что здесь нет проблем с горячей водой. Одним словом, многие из нас знают об этой проблеме, существующей в Пакистане, в Индии и в других странах. Далее он сказал: если в мечети не установлен водонагревательный котел, то человек может набрать воду из колодца и совершить ею омовение, потому что зимой вода в колодце чуть теплее. Поэтому, если у него нет другой возможности, то он может удалить свои затруднения таким образом. Также Всевышний Аллах повелел вставать рано утром и совершать молитву фаджр. Если у человека имеется достаточное удобство, то, несмотря на затруднения, которые бывают зимой, он их не ощущает. Допустим, если человек привык к чтению молитвы тахаджуд, то он может сделать так, чтобы хорошо закрывать дверь комнаты, чтобы холодный ветер не дул в комнату, и она осталась теплой. Также, когда он ходит в мечеть для совершения молитвы фаджр, он может завернуться в одеяло или накидку, а те, у кого есть теплое пальто, может надеть его. А бедный человек может надеть простую телогрейку и беречь себя от холода. А если кто-то очень беден, и у него нет ни одеяла, ни накидки, ни пальто, ни телогрейки, то ему тоже не может быть очень трудно, потому что такой человек уже привык терпеть холод. И это является законом Всевышнего Бога, что когда человек привыкает к какой-либо вещи, то она не причиняет ему никаких затруднений. Хазур поясняет: мы видели много людей зимой в Пакистане, и когда мы надевали теплые одежды, один очень бедный человек был одет в тонкую теплую одежду, и он был без носков и не чувствовал холода, потому что он привык. Затем он говорит: я видел, что женщины иногда работают там, где топят дровами и углем, и они своими руками вытаскивают из огня горячие угли, и это не доставляет им никакого затруднения. А мы не можем даже приблизиться к этому огню. Это потому, что когда человек привыкает к чему-то, то он не испытывает от этого никаких трудностей. Хазур поясняет: первый вывод, который можно из этого сделать, состоит в том, что если появилось какое-то испытание, то мы должны его терпеть ради Всевышнего Аллаха,
А если можно найти какое-то решение для удаления этого испытания, то, ища решение, мы должны стараться выполнять повеление Всевышнего Аллаха. А если не найдется какого-то решения, то человек должен привыкнуть к этому, и когда он привыкнет, то мучение перестанет быть мучением. Хазрат Обетованный Реформатор не рассказал о втором испытании, но сейчас я прочитаю одно изречение Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которому он рассказал о мудрости испытаний. Он сказал: Всевышний Аллах обладает могуществом, чтобы не причинять вреда своим слугам и позволить им проводить жизнь в роскоши и постоянно предоставлять им предметы роскоши, но Он так не сделал. И в этом кроется самый большой секрет. Посмотрите, как родители любят свою дочь. Она для них бывает даже дороже, чем сыновья. Но наступает время, когда родители отдаляют ее от себя, и это бывает такое время, посмотрев на которое, можно понять, что это является делом мужественных людей. Состояние обоих сторон, родителей и дочери, заслуживает милости. Хазур поясняет, во время расставания плачут и родители, и дочь. Далее Обетованный Реформатор говорит, они живут вместе 14-15 лет, и наконец наступает время их расставания, которое является временем плача. Если неумные люди не называют это время временем милости, то это правильно. Но в этой девушке есть такие силы, которые проявляются после расставания с родителями и во время жизни в доме своего мужа. И это расставание является средством благословения и милости для двух сторон, и родителей, и девушки. Таким же бывает состояние Божьих людей. В них скрыты такие нравственные качества, о проявлении которых невозможно до тех пор, пока они не встречаются с затруднениями и мучениями. Посмотрите, мы являемся теми людьми, которые с гордостью и смелостью рассказывают о нравственности святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это тоже по причине того, что в его жизни тоже были два периода. Хазур объясняет, то есть период затруднений и мучений и период облегчения. Обетованный Реформатор продолжает, в ином случае мы не могли бы рассказывать об этом достоинстве пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Не думайте плохо о времени испытывания боли, поскольку оно привлекает к себе приближение ко Всевышнему Аллаху и наслаждение этим приближением. Для обретения этого наслаждения, которое даруется людям, принятыми Богом, придется расстаться с низкими мирскими наслаждениями. Для того, чтобы стать приближенными к Богу, необходимо претерпеть боль и благодарить Его за это. И каждый день человеку придется заново испытывать смерть для мирских наслаждений. Когда человек умирает для алчности своей души, тогда ему даруется та жизнь, которая никогда не заканчивается. Затем после этого он будет жить вечно. Здесь описана краткая схема испытания. Хазрат Обетованный Реформатор сказал, «Однажды, когда мне было 9 или 10 лет, я играл вместе со своим другом дома, и там в комнате была книга, обернутая в синюю обложку. Эта книга была у нас еще с того времени, когда был жив наш дед. Мы стали учиться по ней новым знаниям. Когда мы открыли эту книгу, там было написано, что Джибраил теперь не спускается. Я сказал, это неправильно, он не сходит к моему отцу. Этот мальчик сказал, Джибраил не спускается, и об этом написано в этой книге. И мы спорили с ним об этом, пока, наконец, мы не пришли к Хазрату Сахибу, Хазрату Обетованному Мессии, и каждый из нас высказал ему свое мнение. Выслушав нас, он сказал, в книге написано неправильно, Джибраил спускается. Затем Обетованный Реформатор рассказывает об одном событии. Я помню одно событие, во время которого проявилась моя глупость. И иногда, вспоминая этот случай, я смеялся, а иногда из моих глаз текли слезы. Но я смотрю на этот случай с большим уважением. Он является одним из тех случаев в моей жизни, которым я горжусь. И это произошло следующим образом. Однажды летом, в то время, когда еще был жив Хазрат Обетованный Мессия мир ему, мы спали во дворе своего дома. На небе появились тучи, и стали раздаваться раскаты грома. И возле Кадьяна сверкала молния, но звук грома был настолько сильным, что каждый человек в Кадьяне думал, что молния попала в их дом. И все люди зашли в свои дома.
В то время, когда сверкала молния, мы спали на открытом месте, и мы встали и вошли в свой дом. И я до сих пор помню картину, что когда Хазрат Обетованный Мессия миром ушел в свою комнату, я положил обе свои руки на его голову, чтобы в том случае, если ударит молния, то она попадет в меня, а не в Хазрата Обетованного Мессии мир ему. А позже, когда я достиг возраста зрелости, я смеялся над этим своим поступком, потому что мы могли спастись от молнии благодаря Обетованному Мессии мир ему, а не он спастись благодаря нам. Далее Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает о событии смерти Хазрата Маулви Абдуль-Карима. Хазрат Маулви Абдуль-Карим заболел в 1905 году. Мне в то время было 17 лет. Для меня это было временем игр и забав. Маулви Сахиб был болен, а мы целый день играли в игры. Я только один раз принес Маулви Сахибу суп. Кроме этого, я ничего не помню, навещал ли я его когда-нибудь и спрашивал ли о его здоровье. Согласно уровню своего мышления в тот период, я был убежден, что Хазрат Маулви не может умереть, и он умрет только после кончины Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Господин Маулви Абдуль-Карим был очень строгим человеком, а он дал мне 2 урока по книге Атиф Лейла, и после этого я прекратил учиться у него. Кроме этого, у меня не было с ним отношений. В эти дни люди вели беседы о том, что кто является ангелом правой стороны, а кто является ангелом левой стороны Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Кто-то говорил, что господин Маулви Абдуль-Карим является ангелом левой стороны, а некоторые говорили, что о моем уважаемом учителе первом халифе, что он является ангелом правой стороны. В то время у меня не было возможности проанализировать знания и служение. То есть это было время моего детства, и я не обладал зрелым разумом. Поэтому я считаю, что из-за любви, которую первый халиф испытывал ко мне, я был на стороне людей, которые были за Нуруддина. А однажды мы спросили Хазрата Обетованного Мессии миром об этом, и он подтвердил наши предположения. То есть Хазрат первый халиф был ближе к Хазрату Обетованному Мессии мирому. Одним словом, я не имел больше никаких отношений с господином Маулви Абдуль-Каримом, кроме того, что я хвалил его красноречивой проповеди. Я тоже верил в его сильную любовь к Хазрату Обетованному Мессии мир ему. Но как только я услышал весть о его смерти, в моем состоянии произошло изменение. Известие о его смерти поразило меня, словно удар молнии. Когда я услышал о его смерти, я утратил самообладание, бегом побежал домой и, закрыв дверь в своей комнате, упал на кровать, подобно бездушному телу, и из моих глаз потекли слезы. И это были не просто слезы, это море слез. Перед моими глазами проходили воспоминания о его служении Обетованному Мессии мир ему и проявление его любви к нему. И я размышлял о непрочности мира, и мое сердце часто напоминало о том, как много он помогал Хазрату Обетованному Мессии мир ему в его делах, и теперь ему будет очень сложно. Но потом я начал думать по-другому, и, думая о его смерти, из моих глаз лились ручьи слез. В этот день я ничего не ел, и слезы лились из моих глаз непрерывно. Увидев мое состояние, Хазрат Обетованный Мессия мир ему тоже удивился. И он с удивлением спросил, что случилось с Махмудом. Ведь у него даже не было тесных отношений с Маулви Сахибом. Он может заболеть от этого. Затем Обетованный Реформатор упоминал о 1908 годе. Этот год стал для меня годом мучений. Этот год стал новым этапом не только в моей жизни, но и в жизни всех мусульман Ахмади. В этом году с нами рассталась та сущность, то есть Хазрат Обетованный Мессия мир ему, которая в наших бездушных телах занимала место Духа. И он был зрением для наших невидящих глаз и был светом для наших темных сердец. Это было не расставание, а подобно судному дню. Казалось, что земля ушла у нас из-под ног, из неба опрокинулась. Всевышний Аллах является свидетелем того, что я в то время не думал ни о пище, ни об одежде, а думал только о том, что если даже весь мир оставит Обетованного Мессию мир ему, то я никогда не оставлю его и снова установлю эту общину. Я не знаю, до какой степени я выполнил это обещание, но мое намерение всегда было таким, чтобы мои поступки соответствовали этому моему обещанию. И сегодня, говорит Хазур, каждый член общины, вступающий в общину и в будущем, свидетельствует и будет свидетельствовать о том, что он очень хорошо выполнил свое обещание.
И Он указал нам правильные пути выполнения нами нашего обета. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность выполнить свое обещание. Сейчас я возглавлю заупокойную молитву по двум покойным. Имя первой покойной, уважаемая Сурая Бенгам из Мултана, которая была супругой покойного Чоды Абдур-Рахима и жила в Манчестере, в Англии. Она скончалась 11 ноября в возрасте 77 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Она была доброй, богобоязненной женщиной, соблюдавшей все молитвы, имеющей хорошую нравственность, терпеливой и благодарной. Она была мусия. Она оставила шестерых сыновей и 4 дочерей. Один из ее сыновей является главой организации Ансаруллах города Манчестер. Ее дочь имеет возможность служить общине в качестве главы женской организации города Манчестер. Да возвысит ее степенями в раю Всевышний Аллах и дарует возможность ее детям продолжать ее добрые деяния. Имя второго покойного, уважаемый Махмуд Абдулла Шабути из Йемена. Господин Шабути скончался 9 ноября 2014 года после продолжительной болезни. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Его отец послал его в Рабву с целью получения образования в Ахмадийском исламском университете, где он успешно сдал экзамены и получил диплом ученого богослова. Он был назначен миссионером в Йемене после уважаемого Гулама Ахмада, миссионера общины в Йемене. Он родился в Йемене 24 мая 1934 года. Его уважаемый отец Абдулла Мухаммад Усман наш Шабути был первым мусульманином Ахмади в Йемене. И он принес обет верности посредством уважаемого миссионера Гулама Ахмада. Уважаемый отец покойного отправил его в Рабву в июне 1952 года для обучения в Ахмадийском университете, который он успешно закончил и сдал экзамен, получив диплом ученого богослова. Он был первым иностранцем, успешным сдавшим экзамен и получившим диплом ученого богослова, Молви Фазл. Также он успешно сдал экзамен на звание миссионера, и в 60-м году, став миссионером, он вернулся в Йемен, но перед тем, как он вернулся в Йемен, его отец дал ему наставление жениться в рабе. И он женился на госпоже Насрин Шах, дочери уважаемого Саида Башира Ахмада Шаха, происходящей из семьи Хазрата 4-го халифа и доктора Саида Абдус-Сатара Шаха. Сын покойного написал о нем: «Мой отец рассказывал, что все студенты Джами Ахмадия совершали молитву фаджр в мечети Махмуд, находящейся в квартале Тахрики Джадид. А господин Шабути совершал свою молитву в мечети Мубарак, и после молитвы он вместе с Хазратом Сахибзада Мирзой Башир Ахмадом, да будет доволен им Аллах, совершали прогулку. Среди его друзей был господин Усман Чини, господин Вахаб Адам и другие студенты, учившиеся в это время в Джами Ахмадия. Он работал миссионером в Йемене до начала 70-х годов, но после того, как Йемен освободился от власти Великобритании и к власти пришла коммунистическая партия, она ввела ограничения в религиозных делах и проповедовании. По этой причине община дала ему наставление прекратить дела общины, но он все равно продолжал вести организационные и финансовые дела общины. Он возглавлял пятничные молитвы и праздничные молитвы в мечети университета города Аден. Эта мечеть в университете принадлежала одному мусульманину Ахмади. После его смерти его семья, которая не была ахмадийской, потребовала вернуть ему эту мечеть, и она была им отдана. Покойный господин Шибути предоставил свой дом для мечети, и там совершались молитвы. Он не брал у общин никаких денег, и все расходы общины покрывал из своего кармана. И все взносы он отправлял в центр. Покойный господин Шабути даже даровал общине тот участок земли в Рабе, который был подарен ему, как и всем первым миссионерам в Рабе. Он поступил так же, как и господин Абдуль-Вахаб Адам, тоже подаривший свой участок земли в Рабе общине. Покойный создал в своих потомках любовь к Ахмадийскому халифату и общине. Он любил всех людей. Однажды он приехал сюда, в Лондон, и встретился со мной. Он имел родственные связи и мусульманина Ахмади, и с мусульманами не Ахмади. И он постоянно встречался с ними. Он оставил свою супругу, госпожу Саиду Насим Шах, 5 сыновей, 12 внуков и внучек. Один из его сыновей живет в Канаде. Господин Насир Ахмад живет здесь, в Англии. Да возвысит Всевышний Аллах степени покойного и дарует возможность его детям следовать по его стопам. जिसमें मैंने वहाब आदम साहब के बारे में बताया था कि उन्होंने भी जमात को दे दिया था।
मरहूम ने अपनी औलाद में खिलाफत और जमात की मोहब्बत पैदा की। बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान थे। यहाँ भी एक दफ़ा आए मुझे मिले, अपने रिश्तेदारों से खा वो अहमदी हों या गैर अहमदी सिला रहमी करने वाले थे। बाकायदा इनसे मुलाकात में ताल्लुक़ रखते थे। इस मानगान में सैयदा नसीन शाह साहिबा के अलावा 5 बेटे और 12 पोते पोतियाँ यादगार छोड़े हैं। इनके एक बेटे कनाडा में हैं और नासिर अहमद साहब यहाँ यूके में ही हैं। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल-मुनकरि वल-बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि